такого борща. Если бы не борщ, да. Ну, здесь поймите, что там вся песня сделана на проигрыше. Я лякать уже надоело, а играть я его еще не умею. Тогда на пульт. Это лучшая песня. Лучшая песня. Нет, вот я, например, дочка села. Как шумит это серое море, закипает в песочных лагунах, рассыпается пылью соленой на зеленых и дымчатых дюнах. Проплывают влюбленные пары, полусон погруженные сытки в полудрему, которую сладко навевают певучи скрипки. И никто никогда не расскажет, и никто рассказать не сумеет, отчего это сердце пылает, отчего оно вдруг холодеет. Это август шагает по дюнам, охлаждая земные дыхания, расточая последнюю нежность, совершая обряд расставания. Это Кирилл. Заколотят приборные дачи. Ко мне. Для влюбленных музыканты возьмут свои скрипки и уедут в вагонах зеленых. Все уедут, и ветер от скуки поиграет обрывком газеты и истины приводая. Ибо так утверждают поэты, и шуметь будет серое море, закипая в песчаных лагунах, оставляя соленые брызги на унылых и дымчатых дюнах. Серое море, море. Нет, пятая. А почему? Слушай, ну всех на пятой, у тебя на седьмой. Слушай, это, вот, это моя любимая песня Витина. Витина, моя любимая песня. Спасибо, Витенька. Лет 13 он не пел, я просил его.